Я стихи не сочиняю, я, конечно, не поэт, но в жизни иногда бывает, сам слагается куплет. День сегодня, вы представьте, именно такой. Отмечаем мы сегодня 60-ков юбилей. Повстречались молодыми, вроде бы шутя. Две судьбы соединили, к счастью, не зря. Вместе прожито немало, как в любой семье. В жизни всякое бывало, все прошло, как в дивном сне. Возмужал наш Эдик, и внуки появились на свет. Проходили год за годом, в этом ведь секрета нет. Весь секрет лишь в том, что годы были очень хороши, и что прожиты все были в дружбе и любви. И теперь идем мы вместе, хоть идти трудней. Я прошу все время Бога, чтоб быть вместе до последних дней. И еще здоровья, счастья Эдику с семьей, чтоб друзей моих несчастья обходили стороной. Вам, друзья мои, спасибо и нижайший мой поклон, что могли дела оставить и пришли вы нас поздравить. А теперь дедушкина. Ну, пускай дедушка прочитает. На, прочитай. We're done? Or more? Ну, это твое, твой стих, моей судьбы. Так где он? Вот. Одень очки. Моей судьбы, перебирая даты, я возвращаюсь памятью к одной. Когда я стал счастливым и богатым в день первого свидания с тобой. Был день другой на северной границе. Мой сон прервал из Киева звонок. Кричали в трубку: «Можешь веселиться, танцуй, папаша, у тебя сынок». Рождение внуков, мне даты эти дороги всегда. Всходило солнце, набегали тучки, но рядом ты, любимая, была. Супружеская верность, я считаю, подарок ценный, самый дорогой. В который раз тебе я повторяю, что все года горжусь одной тобой. Койка! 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 Йей! Все.